Здравствуйте, уважаемые зрители. Мы продолжаем серию выпусков от гражданского движения за эффективность развития. И сегодня у нас тема реформа образования. В общем, в целом, что делается, будем рассказывать. Для этого мы любезно пригласили наших гостей. Справа от меня Даталиева Джанара Рахатбековна, она главный специалист отдела дошкольного образования Министерства образования Кыргызской Республики. Спасибо, что вы пришли. Дальше у нас сидит доктор социологических наук, профессор Умиралиев Нурбек Ашимханович, директор общественного объединения Института оценки развития. Спасибо, что пришли. И я представляю Аникену Анару Ранатовну, директор отдела реализации проекта Всемирного банка Министерства образования и науки Кыргызской Республики. Спасибо, что вы пришли. У меня первый вопрос. Начну с вас. Расскажите, что делает отдел реализации проектов Министерства образования и какие вы проекты реализовали или реализуете? Расскажите о вашем отделе реализации проектов. Спасибо большое, Алмаз, что пригласили нас на эту встречу, потому что на самом деле очень важно рассказать, чем занимаются отделы реализации проектов при министерствах и ведомствах. И я хочу рассказать о работе отдела нашего. С 2005 года существует отдел реализации проектов Всемирного банка, финансируемых Всемирным банком. И существует он, конечно, на базе Министерства образования и науки Кыргызской Республики. С 2005 года реализованы 6 проектов, 6 больших проектов, которые нацелены на поддержку реформ в системе образования. Одним из первых больших проектов это был проект «Сельское образование» на $15 миллионов. И я хочу сказать, что это проект реализовал основные направления, которые сейчас продолжены уже всеми другими проектами, которые финансируются и Азиатским банком развития, и Всемирным банком развития. Реализованные проекты в сфере дошкольного образования, в сфере среднего школьного образования. Реализованы очень хорошие реформы, сделаны достаточно сильные, я думаю, системные изменения, да, по которым проделаны очень большие исследования. Эти исследования подтверждены результатами, и мы надеемся, что все результаты, которые были в рамках проекта Всемирного банка проделаны, они будут использоваться всеми, кто принимает решения, для того, чтобы наша страна могла двигаться дальше, чтобы наша система образования процветала, расцветала, на будущее наших детей. А скажите, результаты для вас были такие достижимые, ощутимые для системы образования? 6 проектов. Эти 6 проектов, они не просто Всемирный банк реализовал, но вашими партнерами, донорские организации, это Азиатский банк развития. Вот какие для простых обывателей, для учителей или для родителей, да, или школьников, что для них было важно в качестве образования? Да? Хочу отметить очень большое достижение – это внедрение программы подготовки детей к школе на РИСТЕ. Эта программа теперь у нас уже является государственной программой. Сначала она начинала со 100-часовой программой, потом она выросла до программы 240 часов подготовки детей к школе. И в настоящий момент по всей стране реализована бесплатная программа подготовки детей к школе 480 часов. В чем ее достижение, я хочу сказать? В том, что после развала Советского Союза у нас, конечно же, уровень образования очень резко упал, снизился, и перестали работать детские сады, и появилась очень большая разница между детьми, которые имели возможность посещать детские сады, и между теми детишками, которые не смогли посещать детские сады. Это показала и оценка
результатов ПИЗа и национальное оценивание достижений учащихся показывали о том, что есть отставание между детьми, которые не могли посещать дошкольные образовательные организации. И благодаря этой программе теперь у нас достаточно хороший охват и доступ детей к программам раннего развития и непосредственно к программе подготовки детей к школе. Мы надеемся, что эта программа, она поможет уже детям всем, скажем так, одинаково начинать свой путь с 1 класса в школе. Спасибо. Нурбек Ашимканович, вот вы постоянно мониторите систему образования, да, ваша организация. Расскажите о своей организации, какое она место занимает, роль играет, да, вот в этой системе оценок. Ну, у нас организация – это общественное объединение Институт оценки и развития. Ну, вообще, у нас программная цель – это как раз мониторинг и оценка различных программ, которые у нас работают с различными донорами. Нам повезло познакомиться с вот этой программой НРСТ, с программой дошкольного образования. Лично для меня это был очень положительный опыт. Я с удовольствием сам, несмотря на то, что у нас возраст, я предпочитаю сам поехать, сам пощупать, поговорить с людьми, как говорится. И вы знаете, результаты этой программы меня очень впечатлили. Дело в том, что как подготовка детей в школе, это программа НРСТ, в городе всегда есть какие-то больше возможностей подготовить детей, различные дополнительные организации, и многие школы, такие, особенно, как мы говорим, престижные школы, они готовили детей на более высоком уровне. А другие школы, а сельская школа вообще оставалась внизу. И вот как раз эта программа НРСТ, она помогает выровнять уровень вот этой сельской школы до столичной школы. Вот. И когда мы вот это проводили, для меня это было очень интересно и в интеллектуальном плане, и в плане физического развития, и в плане всех вот этих дополнительных образований. Эта программа очень хороша. И она прямо показала, мы опрашивали и родителей, и учителей, и органы местной власти. И там где-то 5-6 позиций такие были, как говорится, так, и все они оценили положительно. Но самое главное достижение, это что уровень детей, которые прошли эту программу дошкольного воспитания НРСТ, образования, он повысился, и действительно повысился. И в этом отношении мы добились того, что у нас начала постепенно пропадать разница между уровнем развития городских детей и уровнем развития сельских детей. В том числе отдаленных, у нас где-то 20-30% мы высокогорные, отдаленные, мы специально туда забирались, как говорится, и смотрели. И в этом отношении эта программа очень мне понравилась. Другая программа тоже была – общинные детские садики. Это значит, местное самоуправление предоставляет определенные здания, там, условия, физического содержания детей, а Министерство образования дополнительно туда методическое образование, игрушки развивающие, да, оборудование, как мы говорим, методическую литературу. И вот что я увидел интересно, мы же часто ездим, как говорится, да. Глава ЮНИКМТУ так иногда посмотрит на нас, скажет там, вот, сопровождающие это элиты, да. А когда мы приезжали в эти общинные садики, все главы ЮНИКМТУ прибегали сами, лично нам советить, нас сказать, что, в принципе, это очень такой положительный опыт. И вот, в принципе, они просили дальше распространить. Вот это меня, честно говоря, удивило. Потому что местное самоуправление, что руководство местного самоуправления, оно сами прибегает, заинтересовано, предлагает какие-то еще варианты, туда-сюда, как говорится. Но мы потом это все в принципе, в своих отчетах указали и на презентациях мы говорили. Скажите, пожалуйста, некоммерческие, неправительственные ваши организации делаете очень хорошие дела по оценке. Что получилось действие от донорской организации, да? То есть это каким-то образом повлияло на вашу организацию, на качество, я не знаю, там, людские ресурсы вашей организации? В принципе, конечно, это повлияло. Это дополнительный опыт мы
очень много. Мы все области объездили. Мы со всеми, как говорится, районные отделы образования просмотрели, детские сады посмотрели. Это, конечно. Дело в том, что наша организация, она объединяет научных работников и преподавателей высших учебных заведений, ведущих. Это общественное объединение. И мы специально созданы для того, чтобы отслеживать, какие успехи, какие недостатки среди вот этих программ. Вы же знаете, у нас очень много программ было, но почему-то в большинстве своем, как говорится, как было на месте, так, в принципе, оно и это на месте и стоит. В этом отношении Всемирный банк, он очень четко подошел. Он связал, как говорится, и нас, науку, и министерство, институциональная организация, местные органы власти, родителей связал, и другие, как говорится, свои, да, потребители, как говорится, и получился такой ощутимый достижение. Да. Другие международные организации, они преследуют узко свои строго целевые какие-то показатели, как говорится, причем не хотят связываться с государством почему-то, в малом случае с местными органами власти и опираются только на инициативу масс НПО. Ну, когда грант идет, деньги есть, инициатива идет. Как только денежный поток финансов прекратился, как говорится, эта инициатива и завязана. В этом отношении вот эта программа Всемирного банка, она дала нам возможность, как говорится, показать, если усилия и ученых, и международных доноров, и министерств, и местных органов власти, и самой общественности мы соединим, то получится устойчивость. Спасибо. Вот знаете, министр делает громадную работу, к сожалению, много нареканий, недовольства, но я думаю, это из отсутствия. Расскажите, вот вы реализуете проекты, да, как она отразилась на получателей услуг, ну, то есть наших детей и учителей, и их родителей. Да. Сначала позвольте рассказать про работу Министерства образования и науки Кыргызской Республики. Как всем известно, Министерство оно проводит государственную политику, да, в области образования. И раньше у нас Министерство образования функционировало управление, как вы знаете, школьного, внешкольного, дошкольного образования. И учитывая тот факт, что по республике у нас много детских дошкольных образовательных организаций, их всего 1617, да, по поручению правительства Кыргызской Республики был открыт отдел дошкольного образования вот с сентября 2020 года. В отделе сейчас работают 4 штатных единиц, заведующий и там, 3 специалиста. Да? Вот. Отдел дошкольного образования, он как занимается вопросами дошкольного образования, дошкольных образовательных организаций. И действительно, вот с проектами сейчас у нас идет очень такое тесное сотрудничество. Вот как недавно вот рассказала Маридже про программу Наристе, да? А вот сейчас, на данный момент, мы занимаемся со Всемирным банком по проекту открытия 500 дошкольных образовательных организаций. Это, да, общественных организаций. Это у нас идет в рамках работы по расширению охвата как бы получения услуг дошкольного образования детьми, да, и на данный момент еще разрабатывается, ну, как бы вносятся изменения, дополнения в закон о дошкольном образовании в части того, что мы внедряем эти вариативные формы дошкольного образования, то, чтобы дети, которые не получают, не воспитываются и не обучаются в дошкольных образовательных организациях, могли как-то получать, да, возможность обучения и воспитания в вариативных формах, в других видах. Но, может быть, в краткосрочных, там, 3,5 часа, да, пребывания, общинные детские сады и так далее. Вот. И сейчас идет работа в рамках рабочей группы
по как бы по Принятие политики. Нет, вместе с органами местной власти сейчас как бы рассматриваются вот пустые здания, да, для возможности открытия в них вот этих вот вариативных видов дошкольного образования. Кстати, ты с чем-то их, естественно, да, это не было как раньше, да, и вот заинтересованы в открытии этих, да. А какие вот по проекту Всемирного банка дошкольная подготовка, она заканчивается, программа, да, то есть финансирование теперь, я понимаю, что все международные помощь, да, или международные для развития, вот, Всемирного банка, она инициирует, да, а дальше должна перейти этот опыт хороший, институционализироваться госорганом, да, то есть Министерство образования или правительство. И она вот теперь, и есть ли, выделены ли на финансирование со стороны бюджета, хватает ли денег, да, или вообще какая программа вот по идти школьных деяний? Ну, со стороны Министерства образования и вот этих местных госадминистраций как бы, идет помощь в плане чего? В предоставлении вот этих помещений для вот этих детских садов, да, а вот финансирование в части оборудования идет со стороны проекта Всемирного банка. Ну и этого было бы тяжелее, конечно, да? да, и тут еще есть момент, воспитатели же тоже как бы получают заработную плату, а это уже будет рассматриваться уже из республиканского бюджета. То есть пока рисков, угроз нет, то что вот если проект закончится, ну, не финансировать, сможет ли, вот сейчас и родители волнуют, да, сможет ли эта дошкольная подготовка, программа будет финансировать? Мы знаем, что учителя вот летом, да, или, ну, это не ковида, да, до этого ходили, ну, и занимались. Специально были целые обучения, повышение квалификации этих учителей, которые должны были дошкольно работать, да. Вот как теперь это будет? Будет ли финансироваться и будет доплачиваться за работу подготовительных образований? Будет рассматриваться, да, в рамках рабочей группы. То есть пока бюджет нету, да, вот на этот год. Именно в рамках вот этой программы. Да, дошкольной подготовки. Дошкольной подготовки учеников, ну, которых в эти же школы, да, и их мама обучает. Ну, вот будут ли эти учителя получать зарплату вот эту? Да, конечно, оборот выделен, но здесь ключевой момент – это учитель, да, учитель должен получить гонорар или… Да, рассматриваться. Рассматривается или не заложено? Нет, давайте. Дело в том, что у нас, вот, как Нурбек Кашимканович отметил, в рамках проекта глобального партнерства в целях образования, дошкольного образования в Кыргызской республике, была проделана работа именно по двум направлениям большим. Это программа «Наристе», предшкольная подготовка, и программа по дошкольному образованию, по расширению доступа охвата детей программами раннего развития, о том, о чем говорит и Джанар. Дело в том, что когда заходят проекты, первоначально рассматривается возможность устойчивости финансирования педагогов, зарплата учителей по предшкольной подготовке. Все это просчитывается, и все это, конечно же, регулируется законодательством Кыргызской республики. Поэтому я хочу сказать, что программа предшкольной подготовки, она действительно устойчива, можно сказать, потому что заработная плата, она была… Откуда появилась сумма, да, на зарплату учителей, была проведена оптимизация базисного учебного плана, и за счет сокращения некоторых предметов были выведены вот эти деньги на то, чтобы могла программа подготовки детей к школе быть эффективной. Вот. Что касается развития общинных, так называемых общинных детских садов,
которые в рамках проекта были созданы. Это 120 общинных детских сада с 3-часовым пребыванием детей. Помещение предоставлялось местными органами самоуправления, как было сказано, оборудование, обучение учителей, все было за счет вклада Всемирного банка, проекта Всемирного банка. А заработная плата, она тоже должна была быть рассчитана из республиканского бюджета. И все это закладывается до органов местного самоуправления, бюджет, то есть, ну, как бы устойчивость в этом есть. Сейчас бытует мнение общества, да, ну сколько попрошайничать у международных доноров, международных организаций, ну, разные теории заговоров, что они преследуют свои какие-то цели, они разрушают наши устои национальные, да. Может быть, мы перестанем, то есть не нужна, может быть, как вы думаете, значит, или вот расскажите об этом, да, или нас так плохо, да, что вот люди критикуют, ну, давайте прекратим, пусть помощь не будет, мы сами с усами обойдемся. Ну, если принять тот факт, что для строительства, например, одного типового детского сада потребуется миллион сомов денег, это очень, как бы, такая большая сумма, да, и бюджет, да. Один типовой садик, 240 мест, где-то 800 миллионов Да. самого в пределах $1 миллиона. Всего лишь 240. А еще нужно вот садикам сельской местности родители должны платить, но я знаю, что мы исследования проводили, они не могут платить даже вот минимум. Да, низкая платежеспособность, но дело в том, что, видите, когда вот эти общинные 3-3,5 часа, они дают эффект. И родители это видят. Не у каждого, к сожалению, нашего сельского родителя высшее педагогическое образование, да. Не у каждого хватает терпения настойчиво объяснять. Некоторые начинают там своих детей по голове бить, там кричат там, или еще что-то. Я просто сам педагог, я знаю, как это на основе своих сыновей. Я с ними сидел и вот объяснял. У моей жены терпения не хватало. Она быстро чем нарисует, так и все. А я вот со своим сыном вот так вот водил, вот так. Да. Ну, у меня же педагогическое образование есть высшее. Я всю жизнь занимался воспитанием детей, потом студентов, школьников и так далее. Видите, это необходимо для социализации детей. Потому что дома маленький ребенок не может получить. Он социализируется только в плане своих там обыденных каких-то прав. А когда такие общинные детские садики, они идут строго по программе, выверенной программе, там потихоньку, нагладывая. Это дети, их нельзя затолкал и это разжевал, как в армии, да? Не можешь заставить, как говорится, это самое. И поэтому вот эта деятельность ОРБ Всемирного банка в области образования, я считаю, это нельзя никак прекращать. Наоборот, надо поднимать, развивать, а тем более, в принципе, насколько я знаю, ОРБ и тех ребят, которые там, они слепо не копируют международный опыт, мировой международный опыт, самый лучший в образовании. Они всегда его применяют к местным условиям. И с учетом местных особенностей, условий, ментальности получается что-то, которое будет устойчивым. Потому что те родители, которые увидели, как их дети начали уже расти интеллектуально, физически, в принципе, я не думаю, что найдется такой родитель, который это прихлопнет. Наоборот, он будет заинтересован в том, чтобы ребенок качественно, как говорится, развивался в соответствии с мировой тенденцией. И вот в этом, я думаю, вот как один из элементов такой устойчивости, что родители будут сами, как говорится, стараться. Сейчас вот развивается государственно-частное партнерство. Как вы знаете, как говорится, да, и один из бывших вице-премьер-министров Алтынай Сейитбековна, в принципе,
Она была в Алмате и в Астане на конференции спрашивала там у депутатов. Они говорят, у нас проблемы детских садов нет. В принципе, через принцип государственного партнерства, и она приехала, зажглась, говорит, мы эту инициативу изучали. Сейчас она у нас развивается в двух направлениях. Первое – это государственный заказ, который отдел министерства делает. Там выделено где-то, по-моему, 6 миллионов самов. И она предназначена для малоимущих, ловс, лиц определенными, это самое, особенности, да, многодетных матерей, для тех, у кого оба родителя чиновники. Ну, как чиновники? Один милиционер, государственный служащий, да. Сами знаете, зарплата маленькая. Так вот, соплата-то идет у них 50%. Они платят государство, 50% платят. Да, это ощутимая помощь, потому что и они направляются в частные детские садики. Правда, требования к этим детским садикам, мне кажется, очень такие суровые, по санитарно-гигиеническим нормам, говорится, из 40, там 50%, по-моему, только смогли уместиться, как говорится, по санитарно-гигиеническим, там, педагогическим и таким. Но тем не менее, когда мы звонили, допустим, различные государственные организации, спрашивали, нравится эта инициатива, в принципе, многие, да, ой, а это как, а это где, это как? Я говорю, Министерство образования проводит такую программу, ой, это очень хорошо, то есть, в принципе, желание есть, как говорится, желание есть, и дальше развивать эту систему. В дальнейшем посмотрим, как сейчас конституционное совещание с нашей подачи, честно говоря, немножко сдало бесплатное дошкольное образование. Но здесь вопрос, видите, стоит в том, что у нас, к сожалению, ни госстрой не может обеспечить местами, ни Минфин не может обеспечить такой суммой сооплаты, как говорится, да. И поэтому... И даже местное самоуправление. И даже местное самоуправление тоже заинтересовано. Они бы тоже вот хотели бы это самое, даже те государственные акционерные компании, госкомпании, они тоже хотят, но у них там есть, значит, они зарабатывают свои деньги, понимаете, сами зарабатывают. Кыргыз-Алтын, там это самое, Учкун, печатают деньги. Но нету статьи расходов, потому что это на счета уходят, как казначейские счета, спецсредства. А там нету расходов на социальные эти самые нужды. И как только они направят часть своих денег туда, тут же счетная палата, как говорится, приходит и, а как вы могли, потому что в бюджетном кодексе нету такой статьи расходов. Расходы на социальную поддержку. Если была бы такая бюджетная кодексе расходы на социальную поддержку, я уверен, что многие государственные акционерные компании, которые умеют сами зарабатывать, Темиржол, туда-сюда, да, они могли бы, да, со своих спецсредств, заработанных средств, поддержать молодых родителей и детей. Плавно перешли в следующий вопрос, который мы сталкиваемся с трудностью, это может быть законодательство. Как Министерство образования, достаточно ли охват вот, этих детских дошкольных программ, какой процент охвата исполняется, ну, чтобы вот, я думаю, не везде есть и ваши проекты замечательные, да, какой вот охват и сколько еще нужно потребно? На 2019-2020 учебный год охват дошкольным образованием по республике он составил 43,7%. Это даже ниже, да, ниже 50%. Вот, и поэтому мы сейчас как бы активно работаем в части расширения охвата детей дошкольным образованием. Вот то же самое, что Нурбек Ашмакаевич про ГЧП, да, про государственный заказ. Внедрение вариативных форм дошкольного образования. Вот это все в будущем оно обеспечит, как бы расширит охват детей дошкольным образованием.
У меня следующий вопрос. Но в стратегических планах мы там поставили 80%. Да. Это В где-то 2020 был. На 23 год. Да, а сейчас должно правительство. Есть еще другая форма государственного. При Министерстве экономики создан Центр государственного партнерства. Они создали типовой проект. Мэрия выделила 10 земельных участков, в принципе, но они оказались неравномерные. Где-то на 80 детей, где-то на 240, где-то это самое. Сейчас Министерство экономики согласует с министерствами ведомствами и должны они выдать этот проект, тендер будет. Суть в чем? Инвестор приходит, строит детский садик, и потом уже, как говорится, государство помогает, но уже не такой, не на максимальные там это деньги, а чуть-чуть пониже, как говорится, да. И, в принципе, с такой пониженной чуть-чуть ставкой они будут принимать детей. Пока по городу, возможно, будет новых детских садиков. Это вообще очень хорошо. При этом государство ни копейки не заплачивает, но и помогает, и в то же время просит, чтобы плата за пребывание ребенка не достигала астрономических сумм. Тоже вот один из таких вариантов государственно-частного партнерства. 2020 год, он был для нас как бы пилотным, и в рамках вот государственно-частного партнерства, социального заказа у нас в 2020 году услуги дошкольного образования получили то есть 22 ребенка. 22 ребенка. Вот. А сейчас вот с этого года мы уже начнем, по-моему, уже расширять и работать вот над этим вопросом, потому что в прошлом году этот госзаказ реализовался только по городу Бишкек. Да? У меня вопрос к вам. Вот ключевое звено занимает учителя или дошкольного образования, воспитатели, да? Где готовят и какой уровень? Тем более мы знаем, что у нас в обществе очень большое насилие по отношению детей или среди родителей, да, и это ребенок видит и думает, это нормальное явление. И у нас идет процесс еще 90-х годов гуманизации системы образования, подходов методических, да, там, педагогических подходов. Это вот какой, вы можете уверенно сказать, что все воспитатели, они как бы вот новыми современными инновационными методами обладают, да, педагогика, как мы знаем, там, Пориси есть, там, вальдорфская система и другие, да, которые во всем мире пользуются. Вот, какой у них, потому что мы знаем, иногда бывает насилие, да? Вот как вы пытаетесь решить или решаете этот вопрос? Это вопрос, насколько известно, готовят, по-моему, это Кыргызский государственный университет имени Ичинала Арабаева, да. Потом в БГУ есть, да, кафедра. Это в городе, а в регионах где? В регионах. Да. Я знаю, что еще есть Карполе, есть готовят начальных классов. В основном. Да, вот, то есть это достаточно, да? Или вот как методика это дело? Нам кажется, это как бы недостаточно. Да. То есть нужно больше внимания. Донорам, да? Я помогу тебе. Дело в том, что в рамках проекта были разработаны тренинговые материалы, проведены тренинги, обучающие семинары, районные отделы образования приняли участие, директора, принимали участие воспитатели. И вот в новом проекте мы планируем еще вовлечь воспитателей государственных детских садов для того, чтобы вот эти все новые методики, новые подходы к системе оценивания, чтобы все это наши учителя знали, не боялись, использовали в своей работе.
потому что все это только на благо. И, конечно же, еще повышение квалификации идет через Республиканский институт повышения квалификации учителей. Все разработанные наработки тренингового материала, руководств, методических материалов, все это передано в Республиканский институт повышения квалификации для уже тоже устойчивого внедрения и обучения учителей и воспитателей. Подготовка специалистов, педагогов, организация, да, вот как бы обучение в Обеспеченность. А да. так, Как медицинский представитель, они требуют это четкий диплом с количеством, там, допустим, у нас 240 часов педагогики. Если нет 240 часов педагогики, нас не подпускают, как говорится, да, воспитание, как говорится, да. Вот здесь вот тоже, она правильно говорит, мы видели, как говорится, результаты вот этих вот тренингов. Молодцы тренера, молодцы методисты, как говорится, да. Но здесь бы я хотел другой поднять вопрос, как говорится, да. Не хватает этих тренингов. Но надо этим тренингам придать какую-то законодательную основу. То, что она говорит, хорошо, это повышает внутренний уровень воспитателя. Она новыми методами, как говорится, взаимодействия с миром делается, да. Но для нашего государства нужно, чтобы эти тренинги закреплялись, как говорится, уже квалификационными на уровне диплома, на уровне повышения квалификации, чтобы преподаватель, получив этот тренинг, не просто сам интеллектуально, как говорится, и воспитательно вырос, но в том, чтобы он положил в свой этот самый, и ему уже добавили классность. Добавили классность, добавили зарплату, и вот так вот, как говорится, да. То есть, мне кажется, уже здесь надо, может быть, Всемирному банку уже переходить на такие более серьезные тренинги, которые давали бы удостоверение государства о том, что человек пошел повышение квалификации. Это, конечно, больше, да. Нет, я имею в виду тренинги. Видите, одно дело сертификат, но бухгалтерия РАНО этот сертификат не примет. Им надо диплом, им надо подписано Министерством образования, значит, что это повышение квалификации, и оно свидетельство его повышения квалификации, мотивация, стимуляция, и плюс еще уровень заработной платы. К сожалению, уровень заработной платы у наших дошкольников очень маленький. Да, и у школьных учителей. Вот, с работой мы поработали, и потом на всех презентациях я буквально в конце уже там министерство кричал: заработная плата маленькая, социальное обеспечение учителей нет. Даже местные органы власти и рады бы дать учителю земельный участок, а впереди него еще вот такие вот это самое 20, 30, 40 сотен, как говорится, местных жителей. На каком основании они будут выдавать молодому специалисту земельный участок, чтобы он дом построил и осел в этом же, как говорится. Нужно уже с Госумом согласовывать, государственное агентство по делам местным. Нужно уже правительство привлекать, чтобы они давали преференции нашим молодым специалистам. И тогда будет толк. И тогда дипломированные специалисты будут оседать. У меня тут вопрос, гражданка. Два вопроса выслала. Ну, это общие. Почему реформа в образовании провальная? Ну, она так считает, и мы сейчас это выясняем, да, провальный или не провальный. И второй вопрос – индикаторы эффективности, ну, в образовании. Индикаторы очень важны, все-таки по индикаторам, вот что провальные или успешные, да, вот ваши достижения или трудности, расскажите об этом. Как в реформе образования, в которой мы действуем, да, даже идет реформа по гуманизации, да, и вот она провальная или нет? Ну, это вот есть недостатки, конечно, не такие слова. Все как бы реализуется. Возможно, там временные рамки, да, там, может,
растягиваются, да, очень. Ну, я, может быть, добавлю. Без взаимодействия там межведомственное или правительства. Конечно, вот принятие очень сложно, но здесь, наверное, важно в том, что мы знаем сельское образование, да, и, может быть, это по учебнику, как доноры помогают, да, и реализует министерство. Вот имеется в этом в виду, да, может быть, когда донор уходит, проект завершается, образование не можете их институционализировать, то есть выделить, ну, как бы дополнительные какие-то средства, может, в этом имеется в виду, ну, как бы точно, и какими индикаторами пользуемся, то есть вот, мне кажется, вот важные индикаторы это после завершения институционализировано или нет, вот это самое. Да. Слушай, наверное, еще самый главный индикатор это финансирование, часть финансирования, да, на сегодня как бы реализуется не Министерством образования, а Министерством финансов, который бюджет складывается с начала года на весь год, вот, и там предусматривается какие-то, кстати, расходы. Вот. Части финансирования. Какими индикаторами успешности проекта делили? Ну, для меня такой первый индикатор дошкольного образования – это то, что повысился уровень предшкольной подготовки. И дети наравне с городскими учениками пошли на это самое. Другой же еще проект есть вот как раз таки по школьному образованию. Мы там тоже смотрели. Нельзя вот так вот сказать, что вот сразу все. Но, нет, я так скажу, в принципе. Если дошкольное образование это было подтянуть уровень дошкольников к одному уровню, как говорится, до уровня городских, то как раз таки школьная реформа уже подтягивала самих учителей, учеников, учителей до определенного стандарта. Один из таких ярких индикаторов, если, допустим, лет 5 назад ОРТ, да, ОРТ у нас это самый общереспубликанский тест, и там золотые сертификаты. Там была только школа, гимназия математическая, 61-я. Они то. А вот уже несколько лет, года 3-4, Абаши, представитель Папкин, представитель, понимаете, в принципе, получается так, что я не хочу сказать, это 61-я школа, молодцы, как говорится, да, они там, у них система такая сильная, как говорится, да, но получается так, что у нас представители и Тюбский, и Абашинский, и Бабкинский, они тоже, благодаря вот этим вот реформам, они сразу не проявляются, понимаете, они постепенно накопляются, но я уже рад, что среди наших золотых сертификатов уже 20, 30, 40% уже ребята сельские, глубинки, из отдаленных районов получают золотые сертификаты и право поступления в вузы. А вы посмотрите сейчас, сколько наших ребят поступили, и Гарвард там есть, и Ель есть, и германские, как говорится. Любой вот Акикрес посмотрите, наши выпускники учатся везде, они учатся. Это говорит о том, что система образования потихоньку, да, но поднимается. Другой вопрос, что есть проблемы, и надо государству помочь. Мы когда исследовали, большая часть школьных зданий уже изношена. У некоторых, даже знаменитая 13-я школа-гимназия, у них первый корпус 80 лет уже, с 36-го года, вы понимаете? А оказывается, по требованиям госстроя, саманные здания не подлежат капитальному ремонту. Она. Сейчас часть дошкольного образования. Если 2 года назад оклад дошкольного образования детей составлял 29%, вот сейчас 43,7%. Да, почти на 2. Анна Ранатовна, скажите, пожалуйста, вот вы сталкиваетесь, да, вот, ну, понятно, вот все-таки непонятно,
кто должен здесь, вот Лариса Кузнецова задает, ну, кто должен строить, заботиться о строительстве детских садов, вы должны или государство должно, да, вот я не знаю. И вообще вот строительство по закону, мы знаем, что это отвечает местное самоуправление, да, то есть, или это министерство должно строить? Госстрой. То есть министерство за это не отвечает, да? Я думаю, я надеюсь. И дальше вопрос задается, вот мы тоже поднимали вопрос, у нас в городах увеличиваются микрорайоны, дома, но без структуры. Как обеспечить? Допустим, в России принято Роспотребнадзор, или у них есть стандарт, новые приняли, что школьник или вообще образовательное учреждение, если в городах, расстояние должно быть 800 метров. Да. А если сельских, километра не превышать. Вот, ну, они вот такие стандарты, но у нас же 10 километров добираются. Да? У нас село Долина как раз таки 10 километров туда-сюда, и одна школа. Как решить этот вопрос? Что вы предлагаете местным самоуправлением по увеличению этих детских садов или образовательных учреждений? Мы сейчас работаем в плане, да, мы мониторим, проводим исследования. Вот, например, в регионах, в некоторых селах вообще отсутствует детские дошкольные образовательные организации. И мы все это как бы составляем перечень, где там, например, требуется дошкольная образовательная организация. И все это передается соответствующим государственным органам, правительством, и потом решается вопрос, строить ли вот в данных регионах дошкольную. Понятно. А как вот решить в Бишкеке, где вот население, но садиков не хватает, и они едут через город? Ну, по Бишкеку это управлением образования мэрии города. То есть она как бы, мы знаем, что они, прямое, да, как бы они сами должны решать. Это вопрос мэрии, да. А как есть опыт мировой решить вообще? Сказать, с какими препятствиями мы столкнулись в городе Бишкек, и мы знаем, что очень большое перенаселение у нас здесь в городе, то есть вокруг Бишкека вырастают у нас новостройки, в которых очень много детей, которые не могут посещать детские сады, школ там у нас нет. И мы тоже обращались в управление города Бишкек, управление образования города Бишкек, с тем, чтобы нам предоставили возможность для вхождения нашего проекта именно в Бишкек и в его окрестности. Дело в том, что в новостройках, получается, нет ни одного здания государственного, или, как мы говорим, на балансе государства, потому что все наши проектные обязательства, они обязательно должны быть, опираться на государственные, например, здания, помещения и так далее. Там нет земли, которая имеет определенные там документы, то есть там все настолько зыбко, все там настолько, как сказать, сложно, незаконно, да, вот эта вот земля приобретена, до сих пор статус вот этих новостроек не подтвержден и так далее, поэтому вот нам было очень трудно вокруг города Бишкек и в городе Бишкек принимать проектные мероприятия, да. И то, что мэрия города Бишкек, она как бы самостоятельная структура, у них свое финансирование, и поэтому у нас были трудности и во внедрении, например, подушевого финансирования в городе Бишкек. Если по всей республике мы более-менее уже внедрили, конечно, не в том... То есть мы говорим о нормативном. Да. Нет, да. Я просто хочу сказать, что вот в рамках проектов разных у нас были трудности именно с городом Бишкек, потому что это как самостоятельная такая единица, имеющая свой бюджет для оплаты, заработной платы учителям и так далее, помещений и так далее. У меня
как бы завершающий, ну, общий вопрос для всех, да, вот, взаимодействие неправительственным организациям, да, с Министерством образования. Вот сейчас вы рассказали о трудностях местным самоуправлением города Бишкек. Какие, как вы можете разделять, то есть хорошие, средние или плохое? Ну, каждым по отдельности, вот вы как представляете донорская организация. Знаете, отделы реализации, они созданы в поддержку министерством для того, чтобы технически провести все правильные мероприятия по закупкам, ну, все фидуциарные вопросы соблюсти. Вот. И, конечно же, отдел реализации только в помощь министерствам. Что касается неправительственных организаций, мы хотели бы сказать, что нам очень важна их поддержка, участие, их оценка, потому что... Да, мы всегда открыты, у нас любой документ открыт, и мы как бы всегда за то, чтобы знали, чем занимаются отделы реализации. Что касается неправительственных организаций, я хочу сказать, что здорово, что они принимают участие. Конечно же, они принимают участие на конкурсной основе, да. Мы привлекаем их в рабочие группы, да, обязательно. По принятию политики, по принятию определенных мер, критериев, разработки определенных вопросов для того, чтобы двигаться дальше вместе. Учитываем все пожелания. Там, где идет критика, мы стараемся тоже все это принять, учесть. И, конечно же, это большая помощь, потому что у нас гражданское общество, я могу сказать, достаточно сильное, достаточно продвинутое. И здорово, что мы вместе все работаем над нашими проблемами, вопросами. Вот, я думаю, что это здорово. Вот вы как уровень определите взаимодействие? Знаете, когда давно я тоже был как многие правильно, туда-сюда. Но с возрастом, когда Коля столкнулся с этими вопросами, видите, Всемирный банк делает свою, за 5 лет вперед. Это не просто так вот. У нас один вице-премьер-министр, который банка нашего, ввел такое замешательство, что даже стакан кинул с водой, Так не бывает. Вот дал мне завтра деньги, и все, вот международная организация. У них все тоже деньги распределены. Кроме нас, там еще 200 есть этих самых стран, которые тоже хотят эти денежки получить. Помощь получить. Да, помощь получить. И от того, как наше представительство Всемирного банка представит на конкурс свои предложения, как они будут проработаны, это тоже очень большая работа, как говорится. Зависит и размер. Никто просто так там не сидит, не кидает. Там что такое уровень? Уровень, я думаю, хороший. Наше взаимодействие, в принципе, уровень-то, в принципе, неплохой. Хотелось бы, как говорится, лучше, больше, как говорится, да, и так далее. Но тоже, с министерством тоже. Потому что мы, когда начинаем... Раньше, да, я как проблему нашел, это международно плохая, это министерство не зарабатывает туда-сюда. А когда я уже сам начинаю исследовать, я вникаю в корень проблемы. Вот в чем ученый, да, как ученый, вот мне интересно, почему именно такая ситуация сложилась. Я стараюсь, и приходим к выводу о том, что помните, Анна Ивановна, мы говорили первый раз о том, что как в городе перезаполненность. Вы еще не верили, ой, да зачем ему надо, да? А я выкрикнул. Я выкрикнул то, что, как говорится, зарплата маленькая, в том числе и в журналисте. Выкрикнул. А потом бывший президент
О низком уровне компьютеров. Мы считали по каждой школе, сколько компьютеров в каждой классе, в каждой школе. Кроме компьютеров, там еще нужна компьютерная грамотность. Мало того, что тут компьютер дал, да, надо еще этого школьного учителя научить. Поэтому одно из нас было, что те поставщики компьютеров, они не только компьютеры поставляли, но еще компьютерную грамотность. Провели быстрее курсы вот такой комплексный. Не просто так скинул, там, туда компьютер 10. Чтобы они еще научили наших школьных учителей правильно пользоваться поисковиками Google и так далее. Они этого не знают, понимаете? Все-таки с донорской организацией, министерством налажено, очень важно, потому что вы не только там оцениваете, в оценки входят вот недостатки, которые вы замечаете. Это же очень, это же важно, да? Вот есть площадка такая, вот Министерство образования. Министерство образования, это создание рабочих групп, всегда приглашаются. То есть это могут все некоммерческие организации, которые работают в сфере образования, двери открыты. То есть нужно приходить, заявлять, не ждать приглашения. То есть всегда открыто. Но, видите, вопрос такой среди НКО. Есть у нас социологические фирмы, которые уже сделали коммерцию. То есть любой заказ они вот так сделают и так далее. Они не критикуют, они молчат, да, хорошо, исправляем, деньги тоже дайте, гранату дайте, Мы же ученые Академии наук, нам важно, что государство. Важно, что государство. Вот когда мы работаем со всемирными другими, как совместно финансирование, там есть такое понятие. Если совместно финансирование, то государство тоже отдает. Если государство отдает деньги, они потом счет присылают. И здесь вопрос, как финансировать. Многие частные фирмы, социологические консалтинги, они хитрят. Они просто соцфонд обманывают, это пенсионный фонд обманывают. Они себе дают как индивидуальный предприниматель и по упрощенной схеме получат от 3 до 6% налогов. Мы делаем 17-25% от работодателя, 10% подоходный, 10%, как говорится, соцфонд. У нас, допустим, у нас честные организации, на 47% у нас объем выходит больше. По сравнению с этими мелкими частными организациями, которые сделали из этой социологии бизнес себе. И которые, да, из-за этого бизнеса что угодно подпишут, какой угодно отчет. Очень спасибо, что вы эту проблему. Детей с особыми потребностями образования. Вот что для них делает Министерство образования, да, и поддерживает ли? Допустим, мы знаем, что сейчас принят бюджет, из них мы посчитали 93% это заработная плата с налогами, соцвыплатами, да, и очень мало, там 7% остается на все остальное, но это кроме вот строительства образовательных учреждений и другое, да, оборудование. Вот. На самом деле у нас не хватает логопедов, психологов. Мы не можем пробить в бюджете, чтобы полностью покрыть, допустим, даже соцпедагогами 2,5 школ, да, в стране. Тем более, вот как вот с этим обстоят дела. И вот и идет реформа по инклюзии, да, мы закрываем какие-то интернат типа детям с особой потребностью, куда они пойдут? Вот. И хватает ли у нас вот логопедов, психологов в детских садах, именно в дошкольном образовании? Мы не имеем школьного. Вот совместно с проектом ЮНИСЕФ как раз идет сейчас работаем над 2 проектами. Это первое — учиться вместе, и второе — инклюзивное образование в школьных образовательных организациях. И в рамках данного проекта идет обучение
обучение детей и обучение педагогических работников детских дошкольных образовательных организаций. Вот, было выявлено на 17 детей с особыми образовательными потребностями. Остальных на дошкольных образовательных учреждениях было 19 детей с особыми образовательными потребностями. Вот и идет работа. По-моему, еще был разработан трехдневный модуль тренинг обучению воспитателей данной теме инклюзивного образования совместно с преподавателями ПГУ. Да, ПГУ сильно участвует. Хотел бы еще отметить, в принципе, при предыдущем министре был специальный советник по инклюзивному образованию, она сама, да, которая должна была смотреть. Вообще, мы когда занимаемся этой проблемой, и ОРТ нам тоже, при московском районе, там вот специально это самое, инклюзивное образование, вот как раз таки, если мы посмотрели. И опять-таки, когда мы смотрели разные проблемы, во-первых, это была проблема взаимодействия, потому что надо было связать и местные органы власти, и образование, ну, Министерство образования само выходило, и Министерство труда и социальной защиты и так далее. Видите, эта проблема не может решиться только усилиями Министерства образования, потому что это случаи такие, которые требуют и медицины, чтобы была, и местное самоуправление, и взаимодействие другие правительственные учреждения и так далее. Например, когда мы обсуждали вопрос по инклюзивному образованию с директором одной из школ Московского района, как раз таки, и она жаловалась на то, что как раз таки нету пандусов, нету подъездов, лифт на второй этаж, как детям с колясками туда забираться, как говорится. И я вот долго думал, как бы помочь, как говорится. Лифт пустишь, а там же дети, они начнут прыгать в этом лифте вот так вот, и лифт упадет. Да. И пришел к выводу, что, в принципе, уже на этапе госстрой, на этапе, как говорится, планирования архитектуры уже должен предусмотреть возможность беспрепятственного заезда в школу, перемещения на второй этаж, как говорится, лиц, детей, да, с инвалидностью, видите, как говорится. Это уже комплексная проблема. Она не решается только усилиями. Они могут только пандус, это самое, деньги выделить. Да, а уже на, как говорится, этапе архитектурных решений, это уже строй должен быть. Мы завершаем программу быстро, и здесь вот Лариса Кузнецова задает, кто все-таки строительство домов, детских садов, то есть строительство детских садов, кто должен заботиться. Ну, мы уже ответили, это правительство, не Министерство образования. Министерство образования, естественно, потребность отдает правительству главархитектуры и планируется. И здесь мы знаем, что по инклюзии мы тоже в рамках организации проводили мониторинг, и если есть пандус, они даже не соответствуют госстандартам, нормативам по строительству. Даже новые школы, которые вводятся, если пандус это не все, туалеты для детей это у нас снаружи, хотя они должны быть внутри коридоры должны быть, порог не менее 4 сантиметров ниже должны быть, не выше, комнаты, туалеты, да, и этажности, это много проблем. Вот кто если еще водопровода нет, да, то внутренние туалеты никуда не идут. Да, тепло и вообще, если вот с коляской водить, да, то есть очень проблема в селах грунтовые дороги, да, и проблема вообще доставку родителями, ну, до образовательных учреждений. Много, конечно, нерешенных вопросов, но я хотел бы последний вопрос, да, кратко, вот ваше пожелание, да, ну, кратко, тезисно, да,
о чем вы хотели бы какие-то проблемы решить, и они сбылись в этом новом году. Ну и в последующие годы. Кратко расскажите, о чем вы, ну, как бы мечтаете, да, вот, и кратко, вот, тезисно, ну, начнем с вас. Ну, что касается системы образования, я бы хотела пожелать, чтобы наконец-то проект образования для будущего начал свою деятельность в этом году и успешно завершил свою работу, потому что проект большой, он у нас на 50 миллионов долларов и будет охватывать и дошколу, и школу, проблемы, а также участие страны в ПИЗа. Поэтому я бы пожелала Министерству образования и стране успехов в начинании этого проекта и успешном его завершении. Но я все-таки обратить внимание не просто на, как говорится, строительство школы. Прошлый президент, как говорится, через ГКБ начал деньги добывать и сказал, что все это пойдет на школу. Хотел бы, чтобы нынешний президент эти 2 миллиарда смотрибельного вытащил, ну, хотя бы 50% ушло бы на образование, понимаете, это сейчас очень важно, хотя бы 50%. А то ГКНБ 9 квартир себе забрал, да. Поэтому увеличить хотя бы бюджет, который составляет еще больше. Бюджета, не бюджетные средства. Бюджет у нас зависит от наших с вами, извините, налогов. А у нас, если экономика в локдауне, какие мы можем пополнение бюджета сделать? Да? И еще плюс государственно-частное партнерство в сфере образования, медицины и других сфер, чтобы оно развивалось. Но развивалось оно, в принципе, в правильном направлении. Спасибо. Я согласна с Ольгой Шантановичем, чтобы правительство уделило больше внимания образованию. Деньгами, да? Естественно, финансирование. И все вот то, что идет, вся работа, она зависит от каждого человека и от каждой составляющей, да, вот. Должны привлекаться и родители, да, и госорганы, и конечно. Получается, все уровни работают координированно. Я, честно говоря, рассмотрю как это денежный мешок, от которого там это побольше выдавал, но и как тот орган, который общий мировой опыт, лучшие моменты, да, могут нам дать, чтобы мы этот общий мировой опыт внедрили у нас с учетом нашей ментальности. Спасибо, что вы уделили очень время ваше на нашу передачу. Большое спасибо от имени команды, от меня. Ну, я хотел бы, на этом мы завершаем нашу передачу. С нами было представители Министерства образования Даталиева Динара Рахат, специалист отдела дошкольного образования Министерства образования, Умиралиев Нурбек Ашимканович, директор общественного объединения Института оценки и развития, доктор социологических наук, профессор, спасибо, и отдел реализации проектов Всемирного банка Министерства образования и науки Кыргызской Республики представляла директор Айникеева Анара Аранатовна. Спасибо, пришли. Я надеюсь, что продолжим наш разговор. Ждите нашу передачу завтра в это же время. Вам большое спасибо и до новых встреч. До свидания.